команда преподавателей, ни команда студентов нас к себе не взяли. И поэтому, чтобы не пропустить этот праздник, надеюсь, веселье, нам пришлось пристроиться, как видите, ведущими. И, исполняя свои прямые должностные обязанности, сейчас мы должны пригласить команды на сцену! что они боятся запалить свои костюмчики. Ну, а пока нам хотелось бы довручить спортивные грамоты спортсменам, которым не успели этого сделать 23 числа. Поэтому на всю сцену петли ваши бурхливые облачки. Мы запрошиваем его. Как говорится, молодые везде у нас дорога. И деньги решают все. Поэтому первыми на этой сцене выступает команда Дети Перестройки. А, а команда Дети Перестройки, чтобы выиграть у преподавателей, решила воспользоваться магией. Зелья. Давайте сами выиграем. Ты что, Кличко, что ли? Вы что, не понимаете, что нам сегодня нужно победить? Что у нас очень ответственная игра. Осталось добавить 3 литра крови к Я больше не так. до дома до Чем занимаемся, не пойму вообще? показываем. Вы что, не понимаете, что мы не сможем выиграть у преподавателей с помощью стандартных конкурсов? Нам нужно придумать свои, понимаете? У нас свой будет КВР, без нафталина вот этого. Мы придумаем свои конкурсы. Вот, у нас не будет жюри! У нас не будет звука! Поехали! <плодисменты> Читаем на отдышах, Пришла сюда команда Играет специально для продвинутых людей Распахивайте дверцы Пришли крутые певцы Мы дети перестройки Зажигаем веселей Хорошо, так как ребята. Красота какая. Да. Мужики! Шухер! <решили> Михалыч вообще. Рей! Рей, Михалыч! Эффективная борьба против правил нарушителей! А сейчас мы вам покажем то, что хотел сделать из вас каждый. Итак, воскресное утро! Воскресенье 8 часов утра. А у меня ремонт стоит. Вчера на конкурсе пианистов прекрасно сыграла в четыре руки дочь директора Чернобыльской АЭС. Вчера играли козаки «Человек-120» и «Мамуле Галю», статья 117. Раньше из-за ломкости я многое теряла. Теперь все, я не ломаюсь. студенты пишут сочинение на тему «Как я провез это?». <связать> Вчера ночью воры проникли в дом Виталия Кличко. Они вынесли все – страх, побои и унижение. <связать> Лучше смириться, чем бороться. Теперь в лифтах Украины появились углы с надписями «Мэ и Жо». Потому что у бухгалтеров, кроме месячных, еще есть годовые и квартальные. А следующая ситуация происходит вообще каждый год. Вот это холодно, хлоп. Что ж ты робишь, а? Четверть Как и ж можно, а? Ну, мне еще долго ждать, чешу. Зараз, зараз. Майте хоть тришечки поваги до мене. Все, можно працювати. Любит Це рік був дуже важкий. Здравствуйте, а можно к записать девочку на синхронное плавание? Да, конечно. У нас как раз одна утонула. <реклама> Долги вовремя отдавать надо было. Вообще, девчонки, давайте в следующий раз Юльку подбрасывать не будем. А то меня на кафель вынесло, а там темно и одиноко. <реклама> Зря мы из гребли ушли. Проиграем. мы проиграем? Конечно, проиграем, потому что ты дура. А что это я дура? А за той ничего не видно. <реклама> дура, у тебя сзади на шапочке... собирала. Что? Светочка, вообще, идите вы на топ-мин контроль. Ну, очень а тебя пожалеют и кровь брать не будут. Attention, please. Zero point zero. Zero point zero. Zero point zero. Zero... в обычной рабочей семье. Привет, жена! Привет, нужно! Здравствуйте. Я работаю бомжом на Южном Базаре. Сейчас пиво стали выпускать в пластиковых бутылках. А это ощутимый удар по семейному бюджету. Здравствуйте. Я работаю путаной в Захарьковской филармонии. Недавно филармонию закрыли, а это ощутимый удар по семейному бюджету. Здравствуйте. Я работаю преподавателем ХНАУ. А это пощутимый удар по себе А сейчас случай на фронте. Василий Иванович, может я стрельну, а? Нет, Петька, пущай еще чуть-чуть подойду. Василий Иванович, а можно я гранату брошу? Не, сейчас еще чуть поближе подпустим. Подожди, еще чуть поближе подойду. Вот теперь пора, Петька, замри. Эй, Фриц, Фриц! Петька, поехали! Иди сюда, Фриц! Вот он, Фрицара, он да? applicare Ehi Так, договариваться не хотим. Пройдемте в отделение. Подожди, Наташа, зачем отделение? О, огонек моей души! О, мент неземной красоты! Когда я тебя увидел, у меня сердце провалилось от любви к милиции. О, Наташа, я тебя кохаю! Твое сердце... Мое сердце! Сварка! Мне таких слов никогда не говорили! Пойдем делать сварку! А теперь поклейка обоев. 9 часов вечера. Здравствуйте. А можно с вашего телефона воспользоваться? А то у меня батарея села. А вы не убежите? Да нет, ну что вы. Ну ладно. Эй, стой! Да, Сереж, привет! Как дела? <реклама> не, мы не долго сидели. Слушай, там в багажнике... Лежит, надо во враг выбросить. Теперь можно этот номер звонить. Счастливо. случаются такие вещи, которые в обычные дни невозможны. Ара-рана! Что вы делаете? Успокойтесь, матебанка, успокойтесь! Все, брат! Тихо, брат, все, все, я на бой штраф заплачу, все! Да. Раньше в Советском Союзе и регистрации все намного проще было. Была одна большая держава. Да, раньше времена-то другие были. Пережок с капустой 5 копеек стоил, презерватив 3 копейки. Пацаны, это ж так как на 8 копеек гульнуть-то можно было. Да, проходят эпохи, меняются столетия, но одно в нашей жизни остается неизменным. Юмор в наших сердцах. Улыбайтесь и будьте счастливы.